Холода стояли неделю где-то. Сегодня денек, плюс 22. Солнышко и пасека загудела. Просто загудела. Что творится? Ох, как же классно слушать вот это вот гул после холодов. Пчела прет. У нас уже зацветает липа потихонечку. Местами уже где-то зацвела. Местами нет. Но скоро все зацветет. И начнется у нас главный взяток.